С каким настроением идете к нам на программу? Хорошим. А экономическое состояние страны какое? Неважное. А настроение у вас хорошее? Да, Не влияет? у вас на программе всегда быть приятно. на программу идете? Хорошим, как завжды. Дмитрий, общаетесь <реклаз> с людьми, электорат зарабатываете? Нет, нет я завжды спокойся с людьми. Хорошо. Какой фон? Это конфеты. Рошен? нет, не Рошен. Конфеты носите с собой. Нет. А вы не, ВК тоже нет. Российские Российские, только отечественные, не Рошен, как и у нас есть. Ну ладно, Свитич, не, будем, не, будем, не будем рекламировать другие Свит... торговые Свитич. марки. Вы традиционно с чаем. Извините, что мешаю пить вам чай. В этот раз с кофе. С каким настроением на программу пришли? Ровные. Здравствуйте. Я Инга Мизеря. Это Afterlife. Программа о том, что происходит за кулисами шоу Савика Шустера. Политики здесь расскажут то, о чем промолчат в прямом эфире. С каким настроением идете? С унижением в условиях, в которых я живу. Какой эмоцией вы зашли в нашу студию? 76% все равно живут с надеждой на завтрашний день, что бы ни происходило в стране. Унижение испытывают 20%, и это реально очень много. 4% страха за завтрашний день ⁇ это не очень много, надо сказать, и это хорошо. Сегодня во время выступления в парламенте премьер-министра Арсения Яценюка произошло следующее. Эти кадры, конечно же, видел весь мир. Как себя чувствуете? Да, да здоровый, не ничего страшного. Это позор для страны. Позор не для личного Яценюка, позор для государства Украины. Действительно, вашей силы достаточно даже жестко так повели себя. Скажите, пожалуйста, если бы ваш муж выступал вместо Яценюка на трибуне Верховной Рады, и вы бы увидели, что какой-то человек, типа барный, поднял бы его вот так вот и потащил бы, а рядом были бы вы и ваши друзья, что бы вы сделали? Скажите, вы бы похлопали в ладоши и сказали, пожалуйста, или вы бы тоже бросились помогать тому человеку, который, который является символом государства, с одной стороны, с другой стороны, членом команды, а? Скажите. Петрович Не дуже я би сказав, разів підняв, будучи інвалідом. Як далеко планували віднести? Ну, бачите, то, що думав, просто вложу в уряду, щоб виступився. але вийшло так, що вчепився руками в ту трибуну. Як... Я когда коли наблюдав ситуацию, я выбежал разнимать, чтобы прекратить этот позор. но уже настолько оно вихрь такой был какой-то драки, что оно не помогло вот это допомогло рознімання. Участували? Е, вже в самому пост фактумі. Я не хотів, щоб була бійка і неправильна позиція. моих коллег влаштовывать бейки в парламенте. Давно уже драк не было. Как вы считаете, это все-таки оживляет работу парламента или нет? Нет, это показывает на превеликий жаль низкий уровень парламенту. Мне кажется, у трибуны не хватало комбатов. Ну, вы нас с боксерами перепутали. Я за все это время один раз так пошел, немного потолкался, когда реально побили моего бойца, бывшего. Тут прийшов защищать начальника рога. Я взагалі думаю, що якщо э, ми прийшли політики займатися, то нужно побежати -э, За що і перед ким? Перед Росією Петровичем. Я думаю, після того як він вибачиться перед всім українським народом, до чого він довів країну і так далі. Тоді я вже подумаю над цим питанням. Хтось каже про бійки, та не було бійки. Хотіли вручити букет, відправити, йдіть по доброму відставку. Я раджу дуже добре, шановні урядовці, не можете зробити реформи, ступайтеся. по-доброму ступайтеся, допоки народ сам не почне виносити. А теперь посмотрите, вот я же говорю, два барны. Сейчас он выступает культурно. Кто ему мешал выйти сегодня на трибуну и точно так же изложить свою позицию, сказать, как он не согласен с действиями правительства Сеня Цунюка. Это именно то, о чем постоянно говорит Владимир Владимирович Путин. Кто эта страна? Ее не существует, говорит Путин. И такими действиями он подтверждает, то, что нет ума. Целый год развивали истерию относительно премьер-министра, который, между прочим, Представлен партією Народний фронт, у котрий є сьогодні міністрів. Дісять міністрів від блока Порошенка. Чому-то постійно постоянно депутати від блока Порошенка від правительства Стасинюка. Я не знаю, як мені говорити, щоб мені ребро не переламали чи ще що-небудь. Бо у пана Барни великий в цьому досвід. На одному з ефірів, де був народний депутат від радикальної партії Юрій Чижмаль, пану Барні не сподобалося аргументи. Він з ним побився, ребро йому поламав. Сьогодні йому не подобається виступ. Яценюка, він його за причинне місце взяв і витягувати почав. Я жалею, що це відбулося, бо я вважаю, що це приниження У України. Це неприпустимі речі. Замість того, щоб по темі говорити, те, що хвилює людей, безробіття, зарплати, низькі пенсії людям замість хліба дають шоу. Мені соромно, що я членом є цього зоопарку. Мені соромно. Що на все це дивиться український народ. На ваш взгляд, це провокація Так, лісу. Да, це, це, це провокація завчасно спланована. Я в цьому абсолютно впевнений. Я бачив, як луценко бігав це по залу це, і готував це. всі ці. Я не знаю, що це провокація, але я думаю, що те, що це відволікло увагу від ключових проблем, це без сумніву. Я хочу. Я хочу вам сказать, вы затронули. Кто-нибудь потом подходил, говорил вам, молодец, так и надо было. Э, послушайте, я не чекаю ни на каждую подяку и на критику. Я, знаете, решаю относительно своих переконать. Я и людина обрана людьми, простыми людьми. И меня цикавит их думка. Как вы считаете, должен ли Олег Барна, депутат, извиниться перед Арсением Ницинюком, премьер-министром? 61 процент. То есть две трети страны, будем считать, считают, что да, 40 процентов считают, что нет. В стране была революция, а в Раде опять дерутся, абсолютно э, ощущение дежавю, и деньги опять крадутся высшими должностными лицами. Так что изменилось? У, каждый человек будет на это спрашивать. И, наверное, будет спрашивать о том, что, что нужно менять. Что нужно менять и будет требовать изменения. Олег, ти повинен вибачитись незалежно від, до, від того, як ти відносишся до Яценюка. Я поставив свій підпис за відставку Яценюка, але я вважаю, що такі речі є неприпустимі. Представляємо, що існує машина времені. Повторяється той же день. Ви повторили б этот поступок? Я шкодую тільки одне. Можливо, методи були б інші, але це треба було зробити значно раніше. Хоча я проти цієї кандидатури був на самому початку проти і європейський прем'єр-міністр ніколи б собі не дозволив шантажувати народ і Верховну Раду виходом із коаліції його фракції, якщо проти нього проголосують. Бо за ці слова шантаж він не те, що не має бути прем'єр-міністром в контексті. Він не має проти бути політиком. Взагалі, ви ж голосували за Арсенія Петровича як за прем'єр-міністра. Це було рішення коаліції і вимога тої необхідності, яке необдумано зробив український народ, давши найбільшу вотум довіри за фракцію Народний фронт» рік назад, і за народного прем'єра Яценюка. Ви лічною відповідальність відчуваєте за те, що тогда не проявили волю, і вместе со з цим голосували за арсії. Я голосував як коаліція, як необхідність, тому що, е якби не була створена тоді коаліція, е можливо, це були досить серйозні негативні наслідки. І президент зумів мене переконати, він поступив дуже грамотно, хоча він сам розумів, що Яценюк це не та особа, не та особа, яка може очолити уряд. Я хочу вам просто порадити, пане Антон. Не займатися популізмом, а є гарна книжка видана папою Ривським Франциском, як стрілитися від корупції. Прошу вашому лідеру! У меня утром было мнение, что это его эмоциональный поступок в большей степени, в меньшей степени план. Сейчас я просто иду. Это он выполнял чей-то план. Чей еще предстоит разобраться. Если вы считаете, что это провокация, почему блок Петра Порошенко отказался от своего? А я не сказал, что это провокация, согласованная с кем-то конкретным. Я просто подозреваю, что это есть план. Чей план? Это может быть не Петра Порошенко план. Это может быть план тех людей, которые заинтересованы в дальнейшей разрухе и розброте в нашей стране. Вот и все. Олег Барна був исключен сьогодні з фракції блока Петра Порошенка і президент це. Слухайте, є позиції президента, прем'єр-міністра, я вшанує повага до держави. І це неправильно. І незважаючи на те, що я дуже шаную пана Барна, він пройшов фронт, пройшов війну, був поранений. Якщо не демонструвати такий стиль поведінки по відношенню до таких вчинків, всі розмови про єдність будуть нещирими. Навіть якщо тут щось буде. Є у вас відчуття якого придательства від того, що вас виключили? Ні, це я вважаю, була політична необхідність. Я доручаю і я це на фракції сказав: робіть так як вважаєте за потрібно, щоб зберегти коаліцію, щоб зберегти. рабочую деятельность влады, парламенту, чтобы эффективность при этом Верховной Рады не пострадала. И все. В этом контексте я могу жертвовать собой сам. И я с этим смирился. В этой ситуации кто вышел победителем? Вилку, который так и не получил, который добился того, что сегодня не был проголосован Кривой Рог те силы, которые не хотят, чтобы профессионально рассмотрели отчет правительства. Но я думаю, что и по голосованиям различным, которые сегодня не получились из-за этого всего. Если анализировать соцсети, то многие считают, что это наоборот показало, что Россия не Яценюк, культурный человек. И, собственно, это сыграло в его пользу. Вы еще закажите, пожалуйста, что это Ценюк заказал. я неодноразово казав прем'єр-міністру і президенту, що ніколи не раджу іншому чоловіку або народу, або жінці, що їм краще робити. Але ви не можете назвати мені жодної демократичної країни у світі де була б так поширена ракова пухлина корупції. ви не можете назвати жодної такої країни. Так вийшло, що я дружу з Чо Байденом дуже багато років, з кінця 90-х років. вы с Джо Байденом познакомились? Ну, сначала он до да, очень давний сенатор. Я очень часто приезжал в составе парламентской делегации в Грузии. Я был таким молодым, гораздо более худым и более симпатичным парламентарием. И они на нас всех обращали внимание. Мы были дикоминку тогда. И все эти сенаторы, тогда с Маккейном познакомился, с ним познакомился. А потом в 2007 году, когда Россия устраивала нам всякие провокации, он был единственный американский политик, который сказал, что это все Россия, это не внутреннее дело Грузии, мы должны помочь им, потому что это все иностранные провокации. Он правильно понял. Тогда, потом, когда у него была избирательная кампания, я полетел, там 3 или 4 часа летел из Нью-Йорка на север штаны, где я вместе с ним поучаствовал в его избирательной кампании. Потом, когда нас бомбили, он приехал, единственный был, который под бомбами сидел с нами и поддерживал. И и потом он уже в качестве вице-президента несколько раз со мной встречался, приезжал. Ну, так что он просто хороший. А в Одессе к вам приглашали? Нет, в Одессе, но у нас Маккейн был. Хорошо. Ну, Вряд ли вице-президент будет в Одессе сейчас начать. Он же все-таки вице-президент, а я всего лишь губернатор. Ну, это пока. Вы бы взяли сейчас на себя ответственность стать премьер-министром? Я думаю, что мне, я думаю, что этот вопрос вообще не стоит, потому я так смело выражаю свою мысли, что я не баллотируюсь на это, не ставлю этот вопрос. И, честно говоря, мне никто не предлагает. Но если бы даже предложили, это не вопрос. Как вы чувствуете, как долго вы будете еще губернатором Одессы? Все будет зависеть от того, что будет в Киеве в следующие несколько недель, потому что будет ли действительно изменение. Или мы опять будем как белка в колесе. Я не собираюсь быть белка в колесе. Я очень, очень привязан к Одессе. Я не отстану от темы Одессы. Я хочу быть долго в тепловой администрацией, но надо какие-то вещи четко определить в Киеве, что произойдет. Я сюда приехал не, для, не за должностью. Мне год тому назад предложили первого вице-премьера, должность первого вице-премьера в этом правительстве. ровно год тому назад. И потом я сказал, тем людям, которые меня мне бы это предлагали, президентской администрации, что, зная хорошо, теперешнего премьер министр я не смогу с ним работать. Что сегодня премьер-министр объявил, умыл руки, и сказал, борьба с коррупцией – это не мое дело. Борьба с коррупцией – это другие органы, там где-то. Я спрашиваю вопрос. Конкретно у нас вопрос на мощный. Каждый год у нас есть Орехан Мафи, каждый год какие-то депутаты, какие-то СБУшники, каждый год разные. Валентина Ливанчика может подтвердить, что так было исторически. Они на этих орехах зарабатывать. ДФС, естественно. Я в этом году решил, все, мы контролируем одесскую таможню, в этом году мы покажем, как это работает без взяток всяких. Семь раз сократилась коррупция на одесской таможне. И что? Семь раз сократилась коррупция. За счет чего? Коррупция-то не сократилась. Коррупция ушла на киевскую таможню, на винницкую таможню, на Днепропетровскую таможню. Все, сделали вот такое маленькое окошечко, через которое хлынули все. Знаю, Вы сейчас увидите, мы... что будет в Одессе с оттоком брокера у вас, знаю, что нет, будет нет, по всем у нас как В Одессе сидят брокеры и направляют. А, в... просто направляют там... туда, там оформляют, а потом сюда. А, да, да. Это, это... Просто, это... это без принципа. Это невозможно было бы без это четкого без... содействия конечно, с, конечно, с... Конечно, конечно. А по рехам та же вы говорите о том, что схемы Одесские начинают переходить в Киев, да, я так понимаю? Да. В одну областную киевскую таможню. Это это просто, у меня слов нет. Ну когда так? из когда из Одессы изгоняют коррупционеров, они начинают расползаться как раковая опухоль. Вот почему. Как далеко вы готовы гнать коррупционеров? Чем дальше? До канадской границы. Чем дальше? Они там не нужны в Канаде никому. Каждую неделю мы задаем аудитории один и тот же вопрос. Борется ли власть с коррупцией? Сегодня люди ответили так. 86% считает, что власть не борется с коррупцией. И 14% считает, что власть борется с коррупцией. Как же считают наши политики? Власть борется с коррупцией? Вы знаете, некоторые элементы, некоторые элементы пытаются бороться. К сожалению, ни со стороны Генеральной прокуратуры, ни со стороны парламента, ни со стороны администрации президента, ни со стороны Кабмина нет вот такого, знаете, искреннего желания борьбы с коррупцией. Семен, власть борется с коррупцией? большей часть имитирует борьбу с коррупцией. Когда насет? Когда будет заменена. Спасибо. Сергей, можно? Власть борется с коррупцией? <звы> имитирует хорошо, борется сложно. Спасибо. Власть борется с коррупцией? Складные пытания. Влада Йочуэля. Власть бореться з корупцією? Ні, а, її очолює. Тобто вони ж до цього і прийшли. Тобто люди ж думали, що прийдуть щось змінювати наші держави після майдану, так політики. А виявляється, вони ж тільки хотіли сісти на ті самі потоки, на яких сидів Янукович, Азаров, зараз, і ще з більшим розмахом цих грабувати. вы приехали с такими эмоциями в эту студию зашли, а вот как вы из этой студии выходите? Так, надежды стало меньше, унижения стало меньше, а страха стало больше. Вы с какой эмоцией уходите, Олег? Надежда, страх, Безумовно. унижение? Надея. Надея. И я упевнен. Надея и упевненность в том, что мы изменим нашу страну и Будем достойно жить. Нормально, позитивно. Надежда? Конечно. Все будет хорошо. Ми переможемо. Може, ну як, як не ми хто ж хто, це ж наша земля, ми тут господарі. І все ще врешті-решті українці мають жити гідно на своїй дані землі. І всі труднощі, я думаю, ми переборемо. То все буде добре. З емоцією з того, що це свобода слова. З, з емоцією свободи. Свободи, але свобода без боротьби не буває. Це головна емоція. А якщо ви какую як діторія наша вибирає? Надіжда, страх, надія, надія. Не ніякого страху, але надія в боротьбі і в своєму свободі. Відчувай себе свободним, тоді будеш мати надію на і. в С какой эмоцией уходите с программы? Я как и зрители, страха. Эмоции страха. Ну вы-то пришли с эмоцией унижения, и все-таки. Да, у... я пришел с эмоцией унижения, ухожу с эмоции страха. Потому что я вижу здесь не по одному вопросу практически невозможно договориться. То есть не, не столько среди них, но я вижу, что этот политический мир. Вот, либо произойдет то, что говорит Семенченко, что они пойдут к людям и с людьми будут возвращаться уже на площади и улицы, а, либо вот, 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 вот будет то, что мы видим. Привет, друзья! Я Очкини Барнаба. Как вы знаете, я люблю принцессу Кристину, она любит меня. Вы могли бы сказать мне, чего он хочет? Мы тоже любим девушку, но не выступаем по телевидению. Я это делаю, потому что отец моей девушки хочет из-за денег, чтобы его дочь вышла за типа, у которого фабрика пушек. Помимо того, что фабриканту пушек не стоит доверять. Этот круп не любит ее, так как люблю ее я. Но у него есть 50 миллиардов. Если бы они у меня были, я бы сразу отдал их королю, но у меня их нет. У меня нет, но у вас есть. Конечно, я не говорю, что у каждого из вас есть 50 миллиардов. Но у всех вместе, да. В Риме во сколько? Скажем, 5 миллиардов. 10 тысяч лир от каждого, это будет 50 миллиардов, правильно? И вы упустили бы принцессу из-за 10 тысяч лир, чтобы заставить ее выйти замуж за того, кого она не любит? Не верю. Посмотри лучше эти бумажки. Это не просто бумага. Это банкноты по 10 тысяч лир. Пересчитай, все вместе получится 50 миллиардов. Барнаба, ты молодец. Поехали. Поздравляю, Барнаба. Поздравляю, желаю счастья, счастья. Я безумно люблю свободу. И свободу слова. Я не хочу обращаться к олигархам, у которых пушечные или другие заводы. Я могу обращаться только к вам. Я обращаюсь к среднему бизнесу и приглашаю их к нам в акционеры. Иначе мы не сделаем канал, который не будет зависеть от олигархов. Я приглашаю людей приобретать нашу клубную карточку 3С. И люди будут частью нашей команды. Они всегда смогут участвовать в нашей программе, они смогут к нам обращаться, они смогут нам советовать, они смогут видеть неправильные вещи, которые мы делаем, что очень важно. И главное, они будут гарантами вот той свободы слова, которая в этой студии, и стремлений к, к объективности. 50 миллиардов лир соберем. 50 миллиардов лир. Значит, если по нынешнему курсу будем считать, что это 25, ну да, ну нам надо, ну сколько нам надо? Мы посчитали, нам надо было бы гарантии работать 4 года, 4 года, вот, чтобы работать и не бояться за будущее, и, и, и развиваться и делать хорошую, хороший продукт. Нам надо где-то 40 миллионов, наверное, там, ну, 35-40 миллионов. На 4 года я имею в виду. И... Чего? Долларов. США, но у нас же средний бюджет годовой одного большого олигархического канала это 100 миллионов годовой, а мы говорим 40 на 4. Разница в 10 раз, потому что у нас не воруют. М?